Ну вот, 100 миллилитров растительного масла обыкновенного. Буквально одна спичка и костер разожжен. Здесь нету покупных углей, поэтому надо много дров, чтобы сделать немножко шашлычка. Сейчас мы приготовим эту всю тему. Прям наваливаю много больших, чтобы хлысты по бокам оставались, и их ты пододвигаешь в центр костра. Вот. Ну, в следующей серии, как говорится, увидите. Красота, осенний лес, небо голубое. Старайтесь чаще выбираться на природу, отвлекаться от той всей системы, которая вокруг нас в обществе. Всем добра.